Этот вопрос, скажем так, вызывал много интереса и в свое время, значит, 30.04.14 года, значит, я тоже голосовал за стосование данного вопроса, то есть, чтобы его снять. Но, проработавши, скажем так, почти два месяца в этой должности и посмотревши в том, что у нас, скажем так, находится в бюджете города, какие у нас возможности есть и все остальное прочее, ну, немножко мысли мои поменялись. Ну, вот смотрите, значит, ну, скажем так, из, из предыстории или с истории, значит, э, в 2008 году было, было, было принято решение городским советом об утверждении градостроительного обоснования возможности размещения за автостоянкой, которая находится на улице на торгового центра, так? Градостроительное обоснование, значит, соответствует всем градостроительным нормам и прошло общественное слушание в 2008 году, так? Значит, э, эта земля была выделена, значит, э, скажем так, коммерческой фирмой «Мистом ри которая с 2008 года, значит, арен... по 2013 год его арендовала. Значит, если бы у нас появился в это время, значит, там... Э скажем, фирма там или кто там, скажем, или сеть магазинов, или сеть маркетов, которая хотела бы построить торговый центр, то э, без сомнения, будьте уверены с процентов на сто, что, э, допустим, Мистер Амри, значит, организовала строительство этого самого, значит, продала землю, организовала строительство данного супермаркета. Но единственное, что сказать, деньги в бюджет города бы не попали, ну, то есть попали там небольшие крохи остальные, деньги остались бы в коммерческой организации. Но ну, случилось то, что случилось, скажем так, коммерческая организация отдала назад землю, значит, в, значит, землю назад в, в, в городской совет, скажем так, и до недавнего времени она была. Потом на, на горизонте появился, значит, скажем так, появилась фирма, которая пожелала вроде как построить, значит, супермаркет так называемый. Но вы знаете, значит, что мы отменяли решение, в этом я участвовал. Потом, значит, приезжали данные товарищи ко мне. Значит, первый раз они звонили, я им отказал вообще. Второй раз они приезжали и общались, и, в принципе, потом ездили еще раз по городу вместе с начальником ЖКХ и с, с Поляковым, главным архитектором, смотрели. То есть их ничего не устраивает, их коммерческая структура посчитала, маркетинг их просчитал, что здесь они хотят. В принципе, можно, скажем так, хотеть, не хотеть, отказаться, не отказаться. Но на сегодняшний день у нас ну, нет ни единого желающего, чтобы что-то в городе у нас купить. У нас с вами стоит первая школа, у нас с вами стоит седьмая школа, у нас с вами стоит значит, шестая школа, уже года три, наверное. У, у нас с вами стоит прекрасный с автономным отоплением детский дом, Значит, ну почему-то, ну никто ничего, ничего не хочет купить. А я напомню, что выполнение бюджета на сегодняшний день это порядка 96 там, с лишним процентов. То есть мы недовыполняем наш бюджет. То есть нам нужно где-то брать деньги для выполнения бюджета. Да? значит, на сегодняшний день. То есть, в принципе, чтобы, скажем так, взять на сегодняшний день, значит, нужно что-то или кого-то завести, значит, или кого-то, значит, или откуда-то взять деньги, или чего-то продать, продать землю, может, продать этот самый. Ну, вот возникла такая мысль, скажем так. Э -э, вкратце, вкратце расскажу, значит, э -э, копья ломается, значит, что это у нас э -э, там парк и все остальное прочее. Ну, где собираются ставить данный корпус? Ну, опять же, еще раз повторяю, есть пока один желающий. Значит, мы сейчас можем просто отменить решение. Мы не говорим о том, что завтра будет кто-то там что-то строиться. Алло, внимание. Мы не говорим о том, что завтра кто-то будет строиться. То есть пока мы отменяем решение. Мы можем с вами, значит, возобновить опять громадские слухания. Значит, допустим, в восьмой школе собрать жителей микрорайона, собрать жителей желтых вод, опять послушать, хотят или не хотят. Потому что мы с вами своим решением, в принципе, нарушили то, что в 2008 году проходили громадские слухания, и наши желтоводцы изъявили желание, что да, мы хотим, чтобы был там торговый комплекс. А мы своим решением, не спросив, что желтоводцев будет или не будет, мы отменили это решение. В принципе, я не мог не информировать желтоводцев об этом. То есть я хочу и пытаюсь, чтобы город пришли какие-то деньги. Значит, не рассматриваем этот вопрос, не рассматриваем, чтобы, не, это самое, чтобы сказать, многих мыслей не было в голове, что там мэр там пытается что-то где-то протащить, не протащить. Рассматриваем. Но единственное, сказать, я прошу, сказать, уже мы депутаты отдельно оставались, разговаривали. Значит, подскажите, помогите, значит, каким образом наполнить бюджет города «Желтые воды». Вот пусто в бюджете, ребята, пусто. Давайте подумаем, как это сделать. Нехай цена не будет 33 квадратных метра, нехайся пройдут это самое инопланетяне где-то откуда-то и пускай это самое вложат деньги. Но сегодня ни в одного желающего не бачу очередь выстроена в желтых водах или перед мэрой, чтобы стояла очередь, и хотели сказать, мы хотим вам дать деньги. Но нема такого. Ну, вам, вам, вам принимать решение, принимайте решение. Но ну, говорю, первый аспект, то, что меня волнует о том, что мы, не спросим, что желтоводцев скасувало решение, хотя до этого, сказать, желтоводцы сказать, были слухания в 2008 году, и желтоводцы сказать, сказали, что да, мы хотим, скажем так. Мое мнение какое, значит, э, значит сейчас э, сконцентрироваться решение, сделать э, общее, э, о, это самое, общегородские слухания, восьмую школе там везде, значит, э, разместить на сайтах это все, разместить на этом самом и потом уже окончательно принять решение, нужно цем нам чи не нужно. Ну, ситуация дело такая, как я обрисовал. Вы знаете, что в бюджете денег нет, как через казначейство проходят деньги, вы тоже самое знаете. И чего мы, допустим, на сегодняшний день не ремонтируем дороги э, Риана, хотя у нас деньги выделены на 2000 квадратных метров, да потому что нет денег и не проходит. И слава Богу, спасибо предпринимателям и неравнодушным желтоводцам, которые у нас собирают деньги, и мы понемногу хотя бы восстановили улицу Маяковского, чтобы наш транспорт общественный и это самое не прыгал по этим ямам. Ну дальше будем так заниматься. Но предприниматели и, скажем так, желтоводцы тоже не безразмерные люди и не резиновые, что они растягиваются. И можно за счет, за счет людей полностью все, все ямы восстановить в городе. Ну я не думаю, что это правильное замечание, что мы не послушав громаду отменили. Потому что у нас была конкретная организация, которая патентовала, она проводила общественное слушание, потом она отказалась. Так что она должна была сначала спросить у громады отказываться или нет. Она отказалась, поэтому мы под нее как говорится, и анализовали. Но еще раз говорю, что что бы мы сейчас не принимали, какое решение не принимали, все равно надо начинать сначала. Мое личное мнение, это испортится полностью парк. Где-то не два фонаря, три фонаря, там 30. 110 метров в одну сторону, 110 метров в другую сторону. Получается, практически закрывается весь этот... Ну, этот, ну не, не новый, весь, скажем так, ну часть. За сегодня оно, ну, так сказать, в начале, там, сам, да ну, еще раз говорю, то все как бы... А эти вот эмоции, то есть слушание нужно проводить в любом случае, если мы хотим там чего-то начать размещать. Поэтому, еще раз говорю, аннулируем, не аннулируем. Есть желание что определенных товарищей там что-то построить, вперед из песни. Аннулируем, после, начинаем сначала там работские или там какое-то даже строительное образование. Не знаю, что но надо начинать все равно сначала. по ремонту, по строительству, по развитию города. Все сводится на «ну». Мне кажется, нужно нам пересмотреть свою позицию. Ни одна точка мира, она не рассматривает вопрос, чтобы все отбивать и делать так, чтобы ничего не делать. В данный момент вот мы говорим за этот э, комплекс, который хотят построить, хотят построить там современный кинотеатр, э, я не знаю, кто эти люди, ну, наверняка это все равно привлечет тех же самых, на, на сегодняшний день, так как я торговлей занимаюсь, я вижу, очень много людей там едут, с пихаток, с лежащих сел, и они едут как в город, где есть какое-то развлечение, где есть какие-то супермаркеты, и деньги везут. И везут деньги, естественно. У нас еще вопрос нет. Почему нет? Никто ответить не может, но все должно быть черным. Вот мы завалили полностью вопрос вот этот. Я не скидясь, я немножечко полшага назад сделаю. Вот смотрите, каждый понимает, летом. Вы как строитель, как никто понимает, что такое летом делать какие-либо ремонты. Или делать зимой, когда это здание не отапливается. Мы сейчас вопрос зарубили этот и оттолкнули его дальше. Ведь а есть давай. люди, которые ответственные, которые работают в исполкове. Есть отдел у нас ЖКХ, который отвечает, который должен вникнуть в каждый вопрос и разложить депутат. Ведь даже наша профильная комиссия, кто знает все вопросы, что происходит на ТЭЦ? Кто знает, что такое ну, любой вопрос первым, что идет от ТЭЦ. Никто, мало очень специалистов, люди не знают. Но мы ищем любой вопрос, чтобы повесить крючок и это не сделать. Если мы не хотим отдавать этой компании, ну давайте тогда четкую держать стратегию и идти в другую сторону. Если мы хотим отдать этой компании, чтобы делали, мы должны создавать все условия, чтобы люди делали и мы с них спрашиваем. У нас получается нет никакой четкой позиции. Один дурак задаст вопрос, 10 умных не ответит. И Сразу же тогда получается какой-то ажиотаж. Никакого ничего. У нас выходит, мы не видим вот вашей позиции, конкретно вот этой, чтобы была четко позиция мэра, куда мы идем. Мы должны собраться, все это четко определить и двигать этот вопрос. Потому что мы я просто имею горький опыт. Когда юрзу столовая, я разговаривал с банком. Мне банк давал под ее миллион шестьсот кредита. Я предложил миллион шестьсот гривен отдайте столовой. Отказали, потому что нашли умники среди депутатов, где обосновали, что должно быть намного дороже. В результате, вы знаете, за 120 тысяч гривен продали под разбор. Где сейчас эти умники находятся? Где эти придурки, которые рассказывали, что это должно стоить дорого? Любой вопрос, который бы люди что-то не хотели делать, мы находим массу причин, отбиваем все желание работать. У нас есть специалисты, нам не нужно их брать. Есть отдел у нас, даже Комоликова возглавляет этот отдел. Сегодня важнейший вопрос для ТЭС рассматривается. Екамоликова которая она непосредственно несет ответственность и должна доложить депутатам, куда она идти, в какую сторону. Ее нет, она в отпуск ушла. А это вопрос ее, это не вопрос даже того же самого смысла. Он занимается эксплуатацией, он не занимается договорами. У нас есть вопрос, скомкали мы, бросили его и отложили опять на месяц. Придет зима, потом этот вопрос, конечно, разберутся, продвинут его и дальше что начнется? дальше начнется холод и будут делать какие-то бомбы, то на сегодняшний день нужно заставить аппарат, который есть здесь в исполкоме, работать. Если эти пенсионеры ничего не могут сделать, пусть идут на заслуженный отдых, придут специалисты, молодые люди, которые будут заниматься этими вопросами, курировать а и так далее. Та же она, допустим, этот вопрос, она оставала и в просторы, и во все остальное, в и никто ни за что не отвечает. Как, значит, распределить землю, она не туда занимается вопросом. И то не может четко довести до депутата, что это нужно. Это нужна стройка. Любая страна, любая точка мира, она пытается привлечь инвесторов для того, чтобы построить структуру, мы все время зарабатывали деньги. Я считаю, этот вопрос, который там есть, под строительную компанию, или они строят кинотеатр или они строят любой магазин, их нужно привлекать. И нужно здорово разбивать Сколько-то квадратных метров, каких-то площадей сделать олимпийскую горку какую-то, сделать траву, сделать деревья и так далее. Вот тогда люди будут ходить там и с колясками, и отдыхать, и будут лавочки. А вот этот так называемый парк, действительно, в кавычках, кому он такой нужен, если нет никакого ответственного человека. Поэтому я считаю, нам нужно пересмотреть свой подход депутатов и соседать, что ждут люди. Чтобы это был город, это развивался город, а не просто утухал. По поводу вот этого нашего супермаркета. Рядом 300 метров, рядом 300 метров есть значит, возможность поставить его. Все эти супермаркеты строительные, они находятся за выездами в город юбилейном, значит, там, на совхоз, то есть, знаю, как его там, на аэродром и так далее в Дмитровске. И в Крымбурге тоже он не совсем в центре. Поэтому я хочу сказать следующее. Депутатский корпус, совершенно поддерживаю нового депутата нашу Наталью Белинскую, не будет ничего держать, ничего не будет, если нормально образом подготовят документы, покладут на стол, мы посмотрели их, как, любители, а не профессионалы, и приняли решение тут же, но возвращаясь опять к этому 1,2 гектара, он должен пройти по полной программе, в том числе и для обсуждения народа. Я не согласен с тем, что этот парк превращает сейчас в супермаркет. Если есть 300 метров, дальше объект. Спасибо. Мне понятно ваша позиция для городского главы, Василий потому что может быть никому другому который работал здесь, я знаю, что такое наполнение бюджета. Ну, может быть, так не знаю, как вот нет денег, вот, как, как вот, такой, наверное, позиции, как у вас. Ну, наверное, ни у кого, ни у кого из мэров не было в последние, по крайней мере, 15 лет. Поэтому понятно ваше беспокойство в этом вопросе. Но это и не дает на право, скажем так, на каждое чьи здравствуйте. Я вот э, согласен, Владимир Васильевич, с вашей позиции, что не надо комментировать, но все-таки, учитывая, ну, не совсем корректное выступление Игоря Анатольевича, что мы тут все ретрограды и сидим, как бы тут кого закосить, как бы у кого запихнуть и не развивать, то я не согласен. Я не собираюсь комментировать, а я выступаю как председатель комиссии по месту местобудованию, архитектуре и заблокированию. Мы этот вопрос, наша комиссия, рассматривала еще в феврале того же и в марте дважды, когда еще предыдущий городской голова выносил этот вопрос на нашу комиссию, и мы его дважды отмели. Дважды. Потому что считаем, что вот это на этом месте для э, шановных желдоводцев, я обращаю внимание, речь идет э, за территорию напротив Сан-Райса. То есть там место, которое было сделано предыдущее градостроительное обоснование, и к нашему счастью, наверное, Бог услышал наши молитвы в этом плане, и миссия Мри отказался, Так вот то градостроительное обоснование под 0,7 э, гектара оно ну, не может быть, я не совсем согласен сейчас с главным архитектором Ларисой Фанасовной, потому что это не аргументация. Если следовать ее аргументации, то, казалось бы, любая торговая точка под любую площадь 30 квадратных метров есть основанием для посадки любого в гектарного торгового центра, и это есть обоснование. Речь идет в данном случае о том, что обратилась некая структура, которая хочет вот в своем письме излагать, бросит 1,2 гектара. Но это их право. А ты право мы обязаны выставить, если примем такое решение, эту землю, допустим, на конкурсных засадах э, выставлять на, те, э, на то назначение, которое хотят, если мы согласимся. Сейчас вопрос стоит о том, чтобы отменить э, то решение, которое было. То есть мы отменили в принципе градостроительное обоснование, которое говорило о необходимости вернее, о возможности привязки там торгового центра именно в этом месте. Значит, если посмотреть на этот парк, можете мне поверить, я лично его проверял в 2008 году, когда с Поляковым вдвоем ходили и выделались вот эти 07 метра. Значит, вот эти, то есть 07 гектара, предыдущему собственнику. 07 гектара, это практически подходит под центральную дорожку, 07 гектара, под центральную дорожку и метров 25 э, занимает автостоянки. Так что 1,2 гектара займет до конца автостоянки и займет эту центральную дорожку, чтобы вы представляли себе картины это раз. Во-вторых, там идет типа трасса 20 метров от дороги внутри квартальной. То есть он отступит еще туда дальше. Я, я, к чему? Зачем нам огородить, огород, если правильно сказал Анатолий Алексеевич, мы оговаривали это много раз. Есть 300 метров назад. Улица Будённого. Нормальная развязка в три направления. На Кировоград, на Кривой Рог и на Пятигадке для любого супермаркета. Мы что тут, мы что, большой город, или у нас земля кончилась? Мы что, против развития какого-то? Мы не против развития. Но мы против, чтобы именно в этой зоне, да нету там деревьев, я согласен, в данный момент, там нету, потому что тупо предыдущий арендатор освободил эту землю. И он не сажал, зная, что возможно, он будет там что-то строить. Поэтому именно в этом квадратику нету насаждений, но парк застроен. И люди там гуляют. И елка там ставилась при мне, по крайней мере, три года подряд. И Новый год люди отмечают, и так далее, и тому подобное. И вообще, взагалей, в этом районе люди тоже хотят тоже хотят зеленую зону, как вот здесь, как в парке Славы. Чем они хуже? Что, больше нет туда и торговые центры? У нас автостоянка сидит под большим вопросом на улице Кропоткина, которая вот потом быта, да, на мой взгляд, неправомерно э, користуется за нами делянкой земля в коммерческой структуры. Это вопрос. Вот туда можно тоже предлагать или им, или кому-то другому в данном случае, другие есть земли, возле монолитка и так далее. Поэтому я выражаю комиссию, ни один из человек, ни один из депутатов нашей комиссии, по, э, ну, нашей комиссии по профильной, э, не выразил желания о том, что в этом месте надо вот дать э, место вот именно этот торговый центр. Я не вижу. При всем э, уважении всех точек зрения, особенно вашего Василия Ильич, как никто, я понимаю еще раз эту точку зрения. Но она не может быть разделена, еще раз говорю, вот люди захотели именно это в этом месте, давайте сейчас будем все делать. Так давайте людям предложим немножко чуть попро... сдвинуть свои амбиции. Тем более за такую, за такой продукцией, как вы сказали, да пойдут наши желтоводцы. Тем более, если это у них сеть таких супермаркетов, это будут они или кто-то другие, будут цены снижены, то да люди пойдут куда хочешь. У нас мы вы за Вармашель 10 лет назад, пенсионеры, к сожалению, ходили через весь город, если она там была дешевле на 30 копеек. В данном случае мы достигли немножко другого уровня, если он, конечно, не понизится, и люди у нас более состоятельные, то до 300 метров на запад, в сторону улицы Байдюнова, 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 Поэтому, на мой взгляд, надо вернуться к вопросу, если вы считаете, что мы нарушили э, мнение граждан по катастрофному обоснованию, давайте спросим у жителей, есть ли вас школа в том микрорайоне, давайте соберем людей, объясним позицию и скажем, вот вы хотите именно вот в этом месте, или не хотите, или не хотите в другом каком-то месте и так далее. Пускай скажут те люди, которые там отдыхают и для, для кого есть эта зона отдыха. Это будет правильно. Значит, проектом решения ознакомились? Да. Ознакомились. Кто, чтобы принять за основу данное проект решения, прошу голосовать. Кто за? 15. за. Кто против, прошу голосовать. 8. Хорошо. Кто воздержался? Два человека воздержалось, да? Ну, приняли решение, не принято, не на машу вносить замечания и все остальное прочее. Единственное, со своей стороны. Значит, я предлагаю значит, сделать громадские слухания по данному вопросу.